Здравствуйте, меня зовут Екатерина Михайловна Сурмач, я ваш врач сегодня. Назовите, пожалуйста, себя. Как вас зовут? Здравствуйте, Екатерина Михайловна, меня зовут Иванов Иван Иванович. Я 93-го года рождения и мне полных 29 лет. Хорошо. Вы не против, я выслушаю ваши легкие. Нет. Снимите, пожалуйста, свои рубашечки. Дышите, пожалуйста, спокойно через нос. Заведите, пожалуйста, руки за голову. Хорошо. Повернитесь, пожалуйста, спиной. Дышите, пожалуйста, через нос. Скрестите, пожалуйста, руки на грудной клетке. Опускайте руки. Хорошо. Сейчас попробуйте покашлять и подышим. Еще разок покашляем и подышим. Хорошо. А сейчас вдох, форсированный выдох. И подышим. Еще раз форсированный выдох. Угу. Сейчас закройте, пожалуйста, нос, рот и сымитируйте дыхание. Угу. Хорошо. Еще разок. Хорошо. Обработала стетоскоп, выполнила гигиеническую антисептику рук, выполнила запись медицинской документации. Например, на фоне ослабленного весикулярного дыхания в подлопаточной области справа выслушивается крепитация.